Поехали. Да, дорогие друзья, добрый день еще раз. Вторая часть по Бохлес Кит, нижней Бухлес, части. да. Вот, короче, чисто технические вопросы. Давайте. Ну вот, как я сейчас устанавливал, что с чем я столкнулся. Ну, первое. Вот этот клюв, вот этот, который защищает мозги, когда я устанавливал его в нижнюю часть, он на 2 миллиметра ниже, чем надо было. И мне приходилось очень сильно механу давить, чтобы она зашла и защелкнулась. Тем самым я немножко, когда механу затаскивал, у меня опускалась магнитная часть. Вот он вот так вот делал. И калибровка сбивалась. Вот. Тут был вариант или точить на 2 миллиметра клюв здесь, чтобы нормально все втаскивалось. Но я пошел по другому моменту. Я поставил 1,5 миллиметровую медиевую прокладочку, квадратик такой для охлаждения ноутбуков. Иногда помогает. Вот сюда, 1,5 миллиметра. Соответственно, и на 1,5 миллиметра его поднял. И у меня сразу же стало заходить механа нормально. Вот все вставляться, открываться. Язычок для подачи шаров. Второй вариант. Скажи, что медные прокладки есть для охлаждения, такие квадратики. Их вырезаешь. 1,5 миллиметра сталь, неважно что. Это как у меня на всех 3 приводах, сразу скажу. У всех одно и то же. Механы я использую только 2 типа. Или D-Day, или же PTS. Как бы больше я не вижу смысла какие-то другие механы использовать. Вот. Потом второе. Соответственно, сбивалась калибровка. Я поставил пластинку. Они все встали навсегда в это положение, а не только когда я механы их подпираю. Я откалибровал заново магниты, все у меня начало нормально калиброваться. Вот. Второе. Рукоять. Ну, это от рукояти все. Китайские рукояти, они вот все разные, короче. Вот. Когда я сильно затягивал болт, и у меня установлены уже были пины, вот, соответственно, я сильно очень пережимал, и селектор, когда уходил в положение не стрелять, он очень, знаете, вот наполовину, и уже все, дальше уже не шел. Его, короче, перекашивало из-за этого. Вот. И я не понимал, как мне от этого избавиться. Я-то понял, что несоответствие здесь размеров, да, у рукояти, и получается, что где-то здесь и миллиметр целый. Есть пространство, чтобы когда мы закручивали болт, он притягивал вниз к рукояти вот так вот. И, соответственно, косил нам нижнюю часть. Что я сделал? Я взял кусок миллиметровой резины, вставил сюда. Тут даже 2 на. Нет, здесь миллиметр. Вот, вставил, вырезал аккуратно под рукоять сюда и спокойно закрутил. Его перестало косить, стало прекрасно у нас все переводиться. Никаких защеблений не было. И после всех этих манипуляций я стал собирать защелку. И как вы обратите внимание, там защелка не круглая, как у стандартных, а немножко вот сделана вот под искос, ну, кружок, короче. Сделали больше пространства. Но я-то уже поднял на 1,5 миллиметра, и у меня она не вставала. Я подточил буквально несколько сотых ее вниз, бок, который мне не давал. И у меня кнопка встала ровно. Видите, она сейчас ровно встала и ходит нормально. А так у меня она слишком к этому верху было поджато и терлась, и нормально не откидывалась. Вот, подточил, вставил. Ну, соответственно, подогнал правильно защелку под магазины. И теперь у нас все прекрасно. Вот такие вот с техническими моментами. А потом, по поводу магнитов. Вот, например, в этой винтовке, вот именно вот в этом приводе, на селектор переключения огней, чтобы диапазон более большой появился, я наверх еще один магнит положил. И тогда стало все окей. И на одной, и на вот этой то же самое сделал. Магнит положил на селекторный магнит, на переключение огней положил еще один магнит сверху того. Все это приклеил, и диапазон стал большой, и все стало прекрасно работать. Как бы. Вот такие вот технические моменты. Это, как сказать, все это относится, ну, к рукояти. Понятно, что рукояти бывают разные. У кого-то это и не будет, у кого-то не будет этого зазора, и будет все нормально, короче. Ну, вот вопрос по
толщине языка вот этого защищающего, да, где у нас кнопка отмыкателя магазина, да, тут вопрос вот, как бы, не знаю, на всех 3 винтовках он не давал мне запихнуть механу, приходилось аж прям очень сильно, как бы. Короче, нужна подгонка по месту. Да, всегда нужна подгонка по месту, как бы, но, тем не менее, на винтовку я уделил на каждую 1,5 часа, и все стало на свои места, все прекрасно, никаких нареканий, все работает, рукояти держатся плотно везде, как бы. Вот такие вот дела. Все, спасибо, вот чисто технический момент. Люблю целую пуф. Давай. Да.